Здравствуйте! Так как сегодня все чаще в мировой практике микроволновую печь начинают использовать не совсем по назначению, возник очень странный вопрос. Что будет, если засунуть кошку в микроволновку? Чтобы не проводить ненужных экспериментов с кошками и другими братьями нашими меньшими, просто вспомните ситуацию, когда размораживается фарш. Если забыть переставить мощность микроволновки, фарш моментально сверху поджарится. Все то же самое случится и с кошкой. К сожалению, жительница Америки этого не знала и решила просушить свою кошку в микроволновке. Таким образом, кошка погибла, а американка еще и подала в суд на то, что, мол, ее никто не предупредил, что кошек нельзя сушить в микроволновке. Конечно же, она отсудила немалую сумму. Так вот, если вам срочно нужно высушить кота или любое другое домашнее животное, лучше воспользуйтесь феном. Хотя, безусловно, звук фена братья наши меньше тоже не любят. Тем не менее, такой метод более безопасен. Вот так вот, друзья, думаю, с этим все ясно. Так что ставим палец вверх, и кто еще не подписан, подписываемся на мой канал. И как обычно, предлагаю вам посмотреть топ самых странных болезней и узнать, что же будет, если выпить ртуть.